Эй, при... Ты еле говоришь. Келлен. Да, хреновое у меня имя. Я болею. Почему нам видео снимать надо? Я не знаю. Спустя час. У меня идея, я принесу таблетки. Да ладно, раньше ты придумать этого не могла. Так, принесите мне таблеточки. Это кто такая, блин? Она в нашей студии новенькая. Вау. Мне не нравится. Хотите узнать, что было дальше? Ждите в следующей выходной новой серии.